когда минуты в жизни роковые настают, когда потерян прежний души твоей приют, когда в тебя на улице плюют, ты не робей, на эту тяжесть всю забей, улыбнись, Всевышнему поверь. Наступит час, наступит новый день, отступит прочь стыдливо твоя тень, ты возродишь из пепла новый вид, и феникс твой возрадует людей, кто до конца в тебя с надеждой долго верил, миг этой боли всех вокруг проверил, просвет мелькнет и озарит тебя внутри. Ты только верь и кулаки свои сожми, настигнет миг тебя, поверь и подожди. Всю грязь отмоют теплые дожди, и порастет на поле новая трава. Поймешь, зачем все это готовила судьба, чтоб стать светлей и духом своим чище. Шакалы пусть во тьме своей и дальше падали ищут, тебя они в жизни там не сыщут. Твой новый мир уже в пути, тебя он все ж разыщет, чтоб наконец вздохнул ты жизни полной грудью. Былое все отпустишь, но помнить это долго будешь, чтоб рассказать всем смог, советом тем помог, то так же, как и ты, в темени вдыхает горький смог, то потерялся в призрачном и мрачном том лесу, то вместо радости глотает лишь слезу, отчаяние и море, глухой одинокой боли. Ты им надежду дашь и дверь свою откроешь, кто так замерз, того теплом своим укроешь, стакан любви ты им отдашь и соль всю срань души отмоешь. Навет рукой и дружбой своей вложишь, сердцам дырявым от пуль ошибок сможешь свет от свечи своей зажженной передать. Ведь сладкий этой смог всю истину понять, что нет дороже в этом мире красок, что вдохновляет в нас героев давних сказок, что смысла нет по жизни ведь идти, коль нет надежды схватки обрести весь полный мир добра и теплоты. Судьбой своей поспоришь средь сердца темноты, лишь мы решаем, кто возьмет свой пьедестал. Момент той истины и неизбежности настал, вся тьма, что страхами на внутренности гложет, или добродетель все же взять победу сможет, кто в этой схватке сможет победить. Лишь нам решать, уйти или дальше гордо жить.